Доброго времени суток! Приветствую вас на канале Personal Experience. Сегодня у нас на обзоре видеокарта 4090 от компании PNY. В этом обзоре мы сделаем с вами распаковку данной видеокарты и также установим его в мою систему за место моей уже старенькой RTX 2080 от Aorus. И также посмотрим, на что способна данная видеокарта от компании PNY на моих игровых стримах, которые я провожу на своем втором игровом канале. Ссылку вы найдете в описании. Заходите, подписывайтесь, если вы не подписаны. Пообщаемся, а также протестируем мою новую видеокарту. Данный вариант 4090 является одним из самых бюджетных и самых выгодных для покупки вариантов видеокарт серии 4090. Данная видеокарта была куплена в Арабских Эмиратах и привезена для меня по заказу. Давайте сделаем распаковку. На самом деле комплектация максимально простенькая. И, как видите, обычная коробка. Сама видеокарта в антистатическом пакете. Давайте ее извлечем. Довольно-таки она увесистая. Как вы видите, пломба на ней, еще ее никто не вскрывал. Здесь у нас кабель подключения 32-пиновый, стандартный для серии RTX 4090, и кронштейн крепления на корпус. Вот и все. Первый раз снимаю, ребята. Давайте вынем ее аккуратно. Так вот выглядит. Сверху есть еще защитная пленка и также защитная пленка на вентиляторах. Об особенностях с вами поговорим позже. Здесь вот эти в виде X они светятся. Также светится вот эта вот надпись XLR. Включение здесь вот отсюда. Так вот, давайте посмотрим. Также здесь у нее есть 4 включения. 3 дисплей порта и 1 HDMI. Давайте вместе с вами измерим ее. Я думаю, эта информация будет вам интересна. Так, как вы видите, длина видеокарты 33 сантиметра. Высота чуть больше 12 сантиметров. А толщина, значит, 3 слота занимает 6,5 сантиметров. Так, друзья, давайте взвесим также видеокарту, посмотрим. Эта информация тоже бывает очень интересно, сколько она весит. Так, как видите, 1919 грамм, ну почти 2 кило. Вот так вот вес данной видеокарты. Так, друзья, давайте сейчас вместе с вами установим данную видеокарту в мою систему за место моей карты Aorus RTX 2080. Также хочу сказать, что если вам интересно знать информацию о комплектации моей системы, все, что находится на моем рабочем столе, у меня есть отдельный плейлист, там собраны все обзоры с распаковками на данные гаджеты. Так что заходите, смотрите. Если у вас возникнут вопросы, пишите в комментариях. А мы продолжаем наше видео и начнем устанавливать видеокарту. Так, друзья, как видите, я
уже снял из корпуса свою 2080 и специально положил рядом, чтобы вы могли почувствовать разницу в размере. Эти 2080 RTX и 4090 от PNY. А это Aorus RTX 2080 Extreme. Размеры отличаются значительно. Что, друзья, как вы видите, я подсоединил штатный кабель питания 32-пиновый к своему блоку питания. Вот таким образом. Есть логотип NVIDIA, видите, это штатный, из коробки. Вот, сейчас мы будем устанавливать нашу видеокарту вот на эту салазку через Razer Asus. Кстати, на все я еще повторяю, есть у меня обзор, вы можете посмотреть. Данная салазка это значит фабричная салазка от этого корпуса, корпус Cooler Master C700M. Обзор, распаковка также есть у меня на канале. Так, давайте удалим заднюю пленку защитную с бэкплейта. И защитную пластинку. Так, друзья, как вы видите, видеокарта установлена, кабели подключены, кабель менеджмент тоже постарался сделать аккуратно, чтобы не перегибать кабель питания. Так, все вот проведено. Так, подключил два дисплей порта, так как у меня два монитора в эти слоты. Так, давайте снимем защитную пленку. Ну что, давайте соберем системный блок опять вместе и запустим компьютер. Так, друзья, как вы видите, полностью собрал системный блок. Карта включилась, все хорошо, все отлично. Вот так вот, такой вот режим пульсации сейчас установлен на подсветке. Я загрузил приложение, которое доступно на официальном сайте. Давайте сейчас вместе с вами пройдемся по самым основным характеристикам и посмотрим вот режимы подсветки и вообще это самое приложение Velocity X, по-моему, называется, что-то так. Так вот, на официальном сайте указано название данной видеокарты. Вот самая основная спецификация, код, количество CUDA ядер, вот скорость в мегагерцах, разгонные. Так, оверклокинг от software, видите, Velocity, то, который я загрузил, он также здесь доступно. Гарантия 3 года от производителя. Вот такая вот информация, ребят. Если вам интересно, я вот сделаю вот так вот, чтобы вы могли поставить на паузу и посмотреть. Также вы можете зайти просто на сайт pny.com и всю эту информацию получить там. Давайте перейдем в это приложение. Вот довольно-таки простенькое. Здесь, видите, есть вот два режима: режим подсветки, режим производительности. Перейдем в производительность. Здесь вот указывается название видеокарты NVIDIA GeForce RTX 4090, версия BIOS, версия драйвера, самый последний драйвер на сегодняшний день. Сегодня у нас 14 мая 2023 года. Вот температура карты в простое, сейчас практически, сейчас у меня OBS только включен, так как я записываю, этот экран, 41 градус. Но это также было и, так сказать, и без OBS, в принципе. Но я смотрел вот информацию с заграничных сайтов у пользователей там в YouTube. Они указывали, что максимально температура достигала даже в самых таких требовательных играх 57 градусов по Цельсию, так что эта карта считается холодной. В данный момент вот вентиляторы находятся в режиме
сказать, простое, они не вращаются вообще. Да, загрузка памяти 18-13%, загрузка GP 14%, частота памяти вот 810. Вот так вот. Можно здесь вот включить или отключить, значит, авторежим у этих вентиляторов. Есть вот режимы, так сказать, памяти, можно какой-то режим поменять и, соответственно, записать его или сбросить все установки. Кривая панель управления вентиляторами. Здесь можно вот при нажатии на эти клавиши можно перейти на официальные сайты XLR. Также, допустим, PNY. Ну, это то же самое, в принципе, да. И также можно перейти даже на сайт NVIDIA. Через это приложение все это доступно. Это вот варианты Velocity. Эти карты поддерживаются, значит, данным приложением. Вот эта карта моя, Verto, модель Verto, ну, самая топовая на сегодняшний день. Так, и, значит, давайте перейдем в режим подсветки, посмотрим, какие режимы подсветки доступны. Значит, здесь, видите, вот в режиме подсветки выбирается сюда. Это пульсация, которая установлена сейчас, в данный момент. Можно выбрать любой цвет. Мы сейчас установим красный. Можно ползунком, допустим, видите, сделать чуть-чуть светлее и даже до белого довести. Вот так вот. Видите, то есть, любой оттенок какой бы можно выбрать. Отсюда вот. Здесь выбирается гамма, допустим, синий, а здесь уже выбирается сам, то есть от темного до самого светлого синего. По умолчанию стоял красный цвет, пускай так и будет пока. Второй режим — это цикл. Ну, циклично здесь как бы просто все цвета меняются. Сейчас в данный момент максимальная скорость стоит 100% и яркость 100%. Ну, ее можно убавлять, чтобы замена цветов была более такая медленная. По умолчанию стояла 100%. Волна, ну, здесь меняются, видите, цвета так вот, таким вот образом меняются, и соответственно здесь тоже можно регулировать скорость, яркость, вспышка, вот таким вот образом режим вспышки. Также меняется скорость, яркость, скорость почти на 67,5%. И статичный режим. Статичный режим также, то есть как бы здесь в данный момент сейчас поставим, смотрим. Ну вот. Это статичный режим. Выбрали цвет любой, и он так и будет, как говорится, одним цветом гореть постоянно. Мне больше всего нравится вот или цикл, или пульсация. То есть, соответственно, она больше подходит, больше сочетается, да, как бы с другими, вернее, волна. Видите, вот режим волны, он сочетается с режимом, который установлен у меня на оперативной памяти. Также вот 4 плашки, но здесь как бы скажется по 3. Ну, так, сочетание типа радуги. Так вот. Хочу сказать, что карту я только как бы установил сейчас, поэтому более подробной информации у меня о ее работе нет. Но я приглашаю вас подписаться на мой канал. Если у вас есть вопросы, можете писать в комментариях, так как я буду пользоваться этой картой практически ежедневно. И, соответственно, буду отвечать на ваши вопросы, которые возникнут у вас. И еще вы можете подписаться на мой игровой канал, на котором я провожу игровые стримы. Канал называется 899 Gaming Channel. Ссылку на него вы можете найти в описании к данному видео. Переходите сюда, я также провожу практически ежедневные игровые стримы. И пообщаемся с вами на них, если вы играете в онлайн-игры, такие как PUBG, Forza Horizon и другие. Мы можем с вами сыграть вместе. Так что, ребят, подписывайтесь, включайте колокольчик,
чтобы не пропускать уведомления о старте стримов, выхода новых видео. И пишите в комментарии, пообщаемся, будем дружить. Да, хочу еще сказать, что данную карту я приобрел в магазине Электрокомп на улице Бюльбюля в городе Баку. Очень хороший магазин, очень хороший сервис, большой ассортимент, ребят, самых последних новинок. Так что если вы живете в Баку, в Азербайджане, ребят, можете посетить магазин. Я думаю, что вы найдете там все, что вы хотите. Ребята очень отзывчивые, помогают. Цены хорошие, сравнительно с другими магазинами, очень даже выгодные. Есть гарантия, все на высшем уровне. Ссылка на них будет у меня в описании к данному видео. Так что переходите, обращайтесь. Я думаю, что они вам помогут в приобретении необходимых компонентов для компьютера и не только. Спасибо еще раз компании Электрокомп. Всем всего хорошего, спасибо за просмотр. Надеюсь, что данное видео было вам полезно. До свидания.